Странное чувство первый раз зарубить кого-то и обнаружить, что мы просто мешки, набитые мясом, кровью и костьми. Привет, я Николай Костер-Вальдау, и я играю Сира Джейми Ланнистера в «Игре престолов». Тоже. Да, так и было. Я думаю, что эта сложность и противоречивость особенно привлекла меня в конце сезона, точнее в первом эпизоде первого сезона, когда он попытался убить мальчика и сказал, что чего не сделаешь ради любви. И я думаю, в этом и проявляется противоречие в нем. И это действительно заслуживает внимания. Ведь он не похож на психопата, поэтому причина в другом. И я воодушевился этим. Так что мой ответ да. Трудности были во всем. От этого никуда не денешься. Ну, знаете, мне действительно очень нравится сценарий. Я считаю, он великолепно написан. Знаете, я думаю, главное затруднение состоит не в том, как я сыграю, как преподнесу слова, потому что там и так все прекрасно написано. Лично я думаю, как бы все это не испортить, потому что я хочу преподнести, подать все четко по сценарию, я знаю, как должно, поэтому у меня много поводов для беспокойства. С каждым разом все это не становится ни легче, ни тяжелее. И я думаю, такова специфика нашей работы. И да, и не. Вообще-то, ну это прописано у нас в контракте. Я всегда ношу с собой меч и забочусь о нем. Вот такой у меня метод. Звучит, конечно, странно. Но единственный недостаток заключается в том, что он очень громоздкий. А так, помогает мне отбиваться от поклонников сериала. Вот так вот. Да. Читал книги, но не все, парочку точно. И вот одну из них я прочитал недавно, события, описанные в ней 5-го эпизода, так что до этого далеко. Но могу сказать одно, абсолютно все взято из книг. Поэтому Джейми такой сумасшедший, таким его создал Мартин. Адаптация, ну, вы понимаете, да? Все позаимствовано из книг. Я вжился в эту роль, отбросил все лишнее. Несомненно, из книг, ну, сами понимаете, да? Когда вот вы прочитали какую-то книгу, и у вас создается представление персонажа, как он выглядит. И актер, он не должен никогда отходить от этих стандартов. Но это, конечно же, болезненно осознавать. Но я все-таки выбрал более тяжелый путь, и я все-таки привнес частичку себя. Вот буквально только сегодня прошелся по Трафальгарской площади, собрал весь птичий помет, беру вот так вот, намазываю на руки и потом на голову. Приблизительно 6 минут ждете, и все, вы сексуальны.